Добрий день. Доброго дня. Чи піде тобі голосувати? Так, звісно, я вже четвертий год член комісії на виборах. Слава Богу, що нас не стріляють. От що добре. Слава Богу, що українська армія стоїть. Якби не вони, то стріляли б. І знаю, що таке Донецьк, бо від тіля діти уїхали. Позавчора бахкали одна з нас добре, та хай бахкають, щоб їх розбахкало вже. Чтобы они уже текали отсюда, чтобы пятки аж сверкали. Жо так надоели эти ДНР. Это непонятно кто. Бандюки одни там, мабуть. Вообще, мне, я ни разу не голосовал, не считаю, ну, как бы. Я думаю, ну, у нас нет таких людей достойных моего голоса. Ну, это уже правительство просто вот тут все, кто был, опять появляются те же лица. Ну, ничего не изменится, я думаю. Сейчас нет работы у меня, воды нет. Деньги, все выросло, цены. Ну, плохо сейчас живется, намного хуже. Это у любого можно спросить. Я не знаю, кому сейчас нравится. Люди умирают, война идет. Ну как, при Януковиче такого не было. Ну, его тоже не особо там все восхваляли, но все-таки было лучше. Я вважаю, це зобов'язання кожного українця вибрати таку владу, яка буде представляти народ, а не влада, яка буде представляти якісь там олігархічні структури. Тому важливо, де ми живемо. Скажіть, будь ласка, чи підете ви на вибори? Я ні. Чому? Тому що я вважаю, що не за кого голосовать. Нужно, думаю, что нужно сделать свой выбор за ту политическую силу, которая наведет порядок в стране. Скорее всего, пойду. И что вы чекаете после выборов от, от той власти, которую выберете? Честно говоря, грустное настроение, особо ничего, скорее всего. И с пониманием того, что не от нас зависит все, по большому счету. Тоже, так сказать, Не по нет, оптимистично, верим хорошее, но вряд ли какие-то радикальные изменения будут в лучшую сторону. Привет, да. Вот на что вы ожидаете от этой владу, которую берете? Чтобы спокойно себя чувствовал цены чтобы были нормальные соответствующие зарплате или пенсии mm. ну а основное я так как я пенсионер я собирались пойти да собирались но мы за Донецкой переехали сюда пока yeah. пока еще не ну, не оформились что ли поэтому если успеем оформиться то сходим с подевания Навести порядок, закончить войну. Вот. А все остальное, дайте народу жить спокойно. И люди заработают себе и на хлеб, и на жизнь. Перестаньте убивать и выгонять людей из дома. И я не могу понять, кто воюет, за кого воюет. Я в Донецке был довольно долго, смотрел на это все. Я не вижу смысла в этой войне, лично для меня. Дело в том, что в ДНР и ЛНР очень много людей, обычных простых людей, парасичных украинцев, э, как кажуть, обычных работяг, которые думают, что они защищают свою страну, свой, свой край родной, свои, свои дома, свои осели, свои семьи. Вот, они в этом уверены. А вот, но вопрос? на мою думку, моя думка, что это просто передел сферы влияния. Вот, вот какая у меня думка кто, кто это? Ну, если бы если мы знали, кто это делает, то, наверное, войны бы этой бы не было. Честно говоря, когда слышишь выстрелы, раскаты нехорошие, мы не знаем, что будет в завтрашний день. Поэтому гарантирую, что пойдем мы не пойдем. Пока мы живем в неуверенном пространстве. Это остание надея. Больше не будет такого. Это единый исторический шанс. Чтобы сделали государство. В полном смысле слова. Государство. это до этого была иллюзия государственности. От первого до последнего президента. Я надеюсь, что у Петра Порошенко должно быть. Должно что-то получиться. На парламент, откровенно говоря, я не очень надеюсь. Те люди, которые идут в парламент, государственных людей я там не вижу.